Добрый день. В эфире «Видпочивши», а тому дуже свежий погляд. Праздники захлестнули Украину. Весна подарила нам майские в этом году и чудесную погоду, и благодаря стечению обстоятельств продолжительные выходные. Те, кто может себе это позволить, отправились в Европу или по какому-то иному туристическому маршруту. В части дачи, загородные дома, базы отдыха и просто места у моря или в лесу. Многие остались в Одессе, наслаждаясь прогулками по любимым местам любимого города и честно заработанным безделием. Наверное, одесситы из последних и будут моими сегодняшними собеседниками. А поговорим вот о чем. Праздники ⁇ штука для журналистов. Странная. Безусловно, средства массовой информации пытаются дать отдохнуть своим сотрудникам. Но всем отдохнуть никогда не получается. Те репортажи, сюжеты и интервью, которые вы видите в праздничные дни, готовят мои коллеги журналисты. Более того, телевидение, например, кроме журналистов, делают операторы, режиссеры, инженеры монтажа, служба выпуска, администраторы инженерная служба всего канала. В общем, многие-многие-многие. Те, которых вы, зрителей, не видите, но без которых телевидение невозможно. Спасибо всем этим людям громадное. Но сегодня все же об отдельном меню нашей журналистской кухни под названием «Праздничная солянка сборная». Те, кто во время праздников не изменяет своей привычки смотреть новости, читать газеты или следить за событиями в интернете, знают, что во время практически любых длительных гуляний набор материалов примерно одинаковый. Это в обязательном порядке. Поздравления от одного или нескольких первых лиц страны. По возможности, к ним пытаются присоединиться лидеры оппозиционных сил. Далее идут сюжеты, посвященные, собственно, самому празднованию, чаще всего с участием официальных лиц или заметных публичных персон. В обязательном порядке будут присутствовать материалы, связанные с туризмом или традиционными ритуалами. Этого набора очевидных новостных поводов чаще всего не хватает, поэтому редактор новостей при случае не станет пренебрегать сообщениями о катастрофах или крупных аваях. Ну а если все, слава богу. Вот тогда наступает возможность почитать или посмотреть журналистские материалы, для которых не хватает эфирного времени во время будней. Это могут быть сюжеты просто красивые, исторические или краеведческие. В общем, это возможность нашему брату, которого Гоголь устами Городничего назвал бумага мараками, написать некое сочинение на вольную тему. Мне всегда интересны именно эти кусочки нашей профессии. Интересны потому, что в них больше творчества, чем ремесла. Именно в них право на некий необязательный взгляд. Но анализ этих сюжетов важен еще и для понимания того, чем является современная журналистика, что интересует человека с микрофоном или блокнотом в руках тогда, когда будни не заставляют бежать на перегонки со временем. Первомайские и пасхальные праздники не стали исключением для обычной журналистской вахты. Поэтому я сразу обращусь к той самой необязательной программе. Отметим первое. По сравнению с даже прошлым годом, далеко на второй, если не на третий или пятый план ушла политика. Безусловно, средства массовой информации, которые ориентированы на политику, а политики и пишут. Но несмотря на современные, непростые темы, такие как э, решение Европейского суда о нарушениях при аресте Юлии Тимошенко или спорной ситуации вокруг оппозиционного телеканала TVI, эти публикации далеко не самые популярные. Примерно тоже можно сказать и об аналитических материалах на политические темы. Интересные и неординарные, Статьи читают, но диспутов вокруг них нет. Материалов, связанных с разными интересными событиями и ну, просто неординарными явлениями, сравнительно немного. Такое впечатление, что современное журналистское братье в большинстве своем не имеет той самой заветной темы, которую очень хочется раскрыть. Ну и что очень удивило, так это практически полное игнорирование тем экономических. Нет, рассказов о том, что можно купить на определенную сумму – уйма. Наверное, каждая издательская рассказала, какие продукты и по какой цене окажутся в пасхальной корзине украинца. Но тем по-настоящему важных раскрыто очень мало. И вот один яркий пример. В современной украинской журналистике очень мало внимания уделяется отношениям с Белоруссией. Но что знает среднестатистический украинец о бывшей Братской Республике? Известно, что руководит страной некий Лукашенко по прозвищу Батька. Знаем и о том, что Белоруссия западным сообществом признана страной недемократической. Известно, что президенту Лукашенко и многим высокопоставленным лицам этой страны запрещен въезд в европейские страны и США. Экономика Беларуси обросла легендами. Первых лет 10 после развала Советского Союза говорили о белорусском рае. В последнее время я таких легенд не слышу. Уровень жизни там несравненно ниже и продолжает падать. Работы у людей все меньше. Но ну, вот это примерно самые общие знания. А на мой взгляд очень жаль. Вот, например, знаете ли вы, что Беларусь – это страна, которая своей экономической агонией очень некрасиво ведет себя с нашими украинскими производителями. Уже не один раз это государство развязывало против наших производителей так называемые экономические войны. Слабая промышленность Беларуси толкает батьку на дерзкие, ну и надо сказать, на мой взгляд, не очень умные поступки. Вот и сейчас, перед пасхальными праздниками, славянские соседи на границе своей страны попросту остановили украинские кондитерские изделия. С 3 апреля по настоящий день наши предприятия заморозили там товар, в результате недополучают деньги. А следовательно, и украинские рабочие недополучат зарплату или премию. Скажите, а много ли вы об этом читали или слышали? История с конфетной войной Белоруссии против Украины – эпизод, но эпизод, на мой взгляд, очень важный. Потому что, во-первых, нам всем надо знать и положительные вещи: что кондитерская отрасль в Украине сильная, нас боятся, нас уважают, украинские сладости хотят видеть на столе. Во-вторых, надо каждому из нас понимать, что Россия, Белоруссия и Казахстан, когда приглашают Украину в так называемый таможенный союз, не страдают альтруизмом. И такая конфетная война доказывает, что эти страны готовы люб любыми силами защищать свои права и интересы, а Украина для них это всего лишь возможность больше заработать. Но это опять-таки только эпизод. А мы вернемся к журналистике. И также, о чем говорят нам газеты, журналы и телевидение в праздники все вместе, а не какая-то отдельная публикация? Ну, во-первых, очевидно, что в стране ситуация стабильная. Небольшое количество политических акций, их малая заметность и, как следствие, сдержанная реакция на политические публикации говорит о том, что зрители и читатели устали от перемалывания очевидных фактов. Во-вторых, достаточно скучная жвачка средств массовой информации во время праздников говорит о том, что журналистский цех разучился заинтересовывать людей чем-то кроме политики. Увы, это так, да простят меня коллеги, тем более что это прямо касается и меня вашего покорного слуги. Но во всем этом есть одна бесспорно положительная деталь: стабильность в Украине и некоторая растерянность журналистов должны помочь вам зрителям и читателям выбрать любимый канал или газету и вместе с ней спокойно разобраться в той или иной ситуации. Ну, наверное, на этом на сегодня все. Я прощаюсь с вами и поздравляю. Поздравляю с Днем Победы, с праздником, который прадеды завоевали, а деды передают внукам. С праздником Победы у вас, дорогие мои. Победы, которая на долгие годы объяснила нам всем – Такое важное понятие, как мир, мировом.